Как ты такой хороший. Коллега. Иди ко мне. Ай, хороший. Давай ко мне, ко мне, ко мне, ко мне. Ну-ка, постой, постой, постой. Подожди, подожди, он красиво так сел. Ай, молодец. Все, Олег, не гоняй его, он устал. Устал. Ну, пойдешь ко мне? Иди ко мне, малыш. Тамерлаша. Балуешься. Все, устал, устал, устал. Ну так мы уже с ним сколько погуляли, Олег. Иди ко мне, хороший. Ко мне. Амик, иди сюда. Иди сюда. Ко мне. Бегом вперед. Олег. Ну так мы с ним уже сколько походили, жара такая была. А покажи, как он красиво лапки дает. Укусит шершень. Не кричи, не кричи на него. Неси вон шершень, укусит шершень его. Шершень А тут? это что? Точно. Спас? Все, посади на попочку, пусть даст лапки. Он пусть дышится, а потом лапки тебе. Ты видишь, он едет. Я только твое колено вижу, больше ничего. Пошли. Подожди. Тамерлаша. Тамерлаша. Отдай лапку мне. Нет, а ты встань. Сиди. Отдай лапку. Ай, молодец. Отдай вторую. Дай вторую. Нет, это первая. Молодец. А вторую? Тами. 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 Дай вторую лапку. Побегаешь, это как он. Пошли. Тами. Дай лапу. Опозорил. Так надо. Дай лапу. Вот так. Ну такой же сам ты.